is my light, my strength, my song. This cornerstone, this solid ground, firm through the fiercest drought and storm. What heights of love, what depths of peace, when fears are stilled and when striving cease. My comforter, my all in all, here in the love of Christ I stand. Thank you.
Слова, что мы с вами все рождаемся в грехе Адама и Евы, и здесь умираем, тупим, неважно, взрослый человек, священник, но рождаемся в Христе Иисусе, Господь будет ангел-хранитель. Эту благодать, конечно, мы так просто не дадим себе сохранить в Агентстве, Писание, естественно, в Церкви. Давайте. Еще время есть, жизнь, да, все равно. Коротка, но в Церкви жить.